Как избавиться от кашля? Если кашель влажный, идет хорошее отделение мокроты, так называемый продуктивный кашель, это хорошая рефлекторная реакция нашего организма, и подавлять такой кашель нельзя. Но если кашель надсадный, приступообразный, мучительный, то его нужно убирать, потому что это непродуктивно. Организм только получает дополнительное увеличение давления в грудной клетке и так далее. Что делать? У нас на больших пальцах посуджог есть точки проекции кашлевого центра. Находится она на середине расстояния между ногтем и первой фаланги. Находятся эти точки симметрично. Сначала можно сделать массаж точки 30 раз в одну сторону, 30 раз в другую. А затем на кусочке лейкопластыря, вот у меня медный шарик, можно приклеить семена перца горошком и продолжать массаж. Будьте здоровы!